Здравствуйте, меня зовут Иван Подгорных, Россия, Пермский край, город Лысьва. Я сейчас совмещаю работу по найму и самая крохотная в мире инвестиционная компания. Директор я и один из совладельцев. И захотел получить консультацию по французскому языку, и мне Вадим Костерев ее дал, мы с ним по скайпу связались, и такая коучинг на полчаса он мне отвечал на мои вопросы, рассказал, в каком направлении мне двигаться. И вот меня вот в этом парне, в Вадиме, поразило то, что вот он, реально гражданин мира. То есть сам русский, родом из Казахстана, а проживает во Франции. И вот если учиться уж иностранному языку, то вот только от Вадима надо учиться. То есть тут без вариантов. Еще меня в нем, в Вадиме, поразила честность такая, профессиональная честность. Что он сказал, что учить надо долго язык. Желательно, если поступить учиться во Францию, то учить за 3 года до начала надо начинать, а не за 2 месяца до поступления. То есть он не дает ложных надежд во время обучения своего. Ну и Вадиму я могу порекомендовать расширить линеечку своих услуг, потому что он предлагает французский язык только глубоко и только профессионально изучать. А, например, мне не надо поступать во Францию, да, и учиться. Мне какую-нибудь легкую форму французского языка, там, стишок какой-нибудь, чтобы там с девушками общаться, например, чтобы своей подруге цветы вручить с французскими стихами. Вот я предлагаю в легкие формы французского языка, изучения французского языка, Вадиму расширить линейку своих услуг. Но тех, кто хочет заняться французским языком глубоко, серьезно, надолго, то давайте к Вадиму Костыреву записывайтесь.